Всем привет, всем прекрасной пятницы. Начала писать расклад, почему-то стала говорить о том, что понедельник. Не знаю, наверное, уже живу наперед. Вот, но очень забавно. Нет, сегодня у нас с вами пятница, не понедельник. Смотреть мы с вами будем расклад на тему, что поможет найти то, что я ищу. Такой достаточно странноватый расклад. Хочу всех сразу поблагодарить за то, что вы остаетесь на моем канале. Те, кто со мной давно, поприветствовать новых подписчиков. Недавно я опять-таки прочитала комментарий по поводу того, как же определиться с позициями. Вкратце скажу, что есть несколько вариантов. Есть люди, которые смотрят полностью весь расклад и берут для себя что-то, что услышат из каждой позиции. Что, в принципе, как по мне, так это правильно. То есть, не обязательно, поскольку расклад-то общий, не обязательно вот прям, чтобы все было буквально, дословно по каждой позиции. Главная информация, которую вы услышали, которая вас зацепила. Вот это основное на моем канале. Если не хотите смотреть все расклады, как же понять, какой камешек выбрать? Да не знаю, вы сами потянетесь. Здесь вопрос, знаете, вот я иногда слушаю, коллеги говорят, там, сонастройтесь, включите свою интуицию. Интуиция, она не работает тогда, когда ты там настраиваешься на что-то. Это что-то такое спонтанное, доли секунд. Ты обратил внимание, и ты вот говоришь, вот все вот это. Когда начинаем сонастраиваться и все такое, это уже не про интуицию. Интуиция, она говорит очень быстро. Она сразу указывает вот прям то, что нужно. И потом, знаете, да и не столь принципиально, да, если вы выбрали, например, допустим, красный камешек, и вам кажется, что начинаете слушать расклад и говорите, нет, это не про меня, вы в любой момент можете избрать какую-то другую позицию. То есть, более легче к этому относитесь, я имею в виду новых подписчиков на моем канале, да, не привязывайтесь к правильному, неправильному. Суть в информации, вот что самое главное. Так, и напоминаю, что в разделе сообщества вышел анонс на блиц-консультации этих выходных, которые пройдут, значит, 13 и 14 июля, да, мы уже в середине лета находимся. Вопросы, которые я для себя отметила на блиц-консультации, это что вам нужно знать сейчас, обязательно такой вопрос, да, на что обратить внимание, на что нужно знать сейчас. И второй вопрос, каким будет остаток лет. Я не очень люблю предсказательную систему, но я знаю, что ее любят мои подписчики, поэтому иногда я делаю то, что, не совсем, я не могу сказать, что прям какое-то отторжение идет, все такое, да, просто у меня есть свои какие-то соображения на этот счет, и я обязательно запишу ролик в теме беседки, да, на этот вопрос, почему я там люблю, либо не люблю прогностику и так далее. Вот, но это будет потом. В любом случае это нравится людям, да, люди всегда хотели знать, что нас ждет в будущем. Кстати, до того, как я стала заниматься Таро, у меня тоже было такое желание. Расскажите мне мое будущее, что меня ожидает. А когда стала изучать Таро, у меня пропал интерес узнать свое будущее. Вот. И мне интересно больше то, что я проживаю сейчас, и абсолютно нет никакого интереса узнать, что меня ждет там завтра, послезавтра, хотя изначально было такое желание, да, и то, что не то чтобы привело к Таро, привели другие причины, но как формат, как вариант, я об этом тоже думала, что смогу увидеть свое будущее. Так, а мы с вами приступаем. Помните, да, что под любым моим роликом есть ссылка «Мои услуги», нажимаете туда, там вся необходимая информация обо мне, стоимости, услуги, как со мной связаться, ссылка на мой телеграм-канал, вот, кто еще не подписан, и так далее. Вот, все, наверное, самое главное сказала, напомнила, не то чтобы вы не знали, но иногда напоминание необходимо. А мы с вами сразу приступаем. Позиция номер 1, голубенький камешек. Единички, что вы ищете, да, то есть в контексте, что поможет найти то, что я ищу, чтобы помочь чему-то, да, надо определиться сначала с тем, что я ищу. Иногда это какое-то вот такое внутреннее состояние, внутренний зов, который не определенно, не имеет какую-то форму, но есть четкое ощущение, что куда-то нужно пойти, что-то нужно сделать. Вот. Иногда это бывает действительно работа нашей интуиции, а иногда это придумки нашего ума.
И здесь нужно научиться распознавать, да, где есть что. А мы с вами спросим первый вопрос. Что вы ищете? Вот на данном этапе, что вы ищете? Я так и предполагала, Мака, ничего вы не ищете. Все, что вам нужно, это есть уже внутри вас, вы уже владеете абсолютно всей информацией, которая вам необходима, вы умеете с ней работать, вы умеете распознавать, что вам нужно, как вам нужно, как это реализовать и можете делать. То есть здесь вопрос «знаю, могу и делаю», он вот прям в контексте того, что не то, что вы ищете, а вы уже все нашли. Вот так могу сказать, да. То есть вы уже маги, вы уже алхимики, вы уже осознаете прекрасно, что у вас есть связь с информацией, у вас есть связь с первоисточником, вы умеете работать с этой информацией, умеете ее структурировать, умеете ее распознавать, умеете выстраивать все необходимые стратегии, просчитывать разные варианты развития ситуации и выбирать для себя самый подходящий. То есть здесь вот прям, знаете, такой достаточно из всех возможных вариантов, да, так, понимания себя, да, вот у вас он самый такой объективный, самый разумный, самый логичный. То есть дальше у нас есть, допустим, как формат, вариант верховной жрицы, либо формат шута, но вот ваш он самый такой, знаете, не то чтобы приземленный, а самый такой, который вам подходит, логичный. Поэтому что вы ищете? Да ничего вы не ищете, вы уже все нашли. Да, двойка пентаклей говорит о том, что в принципе вы находитесь в балансе и равновесии. И на данном этапе, если бы вы что-то искали, это было бы даже не поиск, а скорее всего желание каких-то перемен. Вот даже вы... Если вдруг, почему я говорю если, потому что здесь не всем проиграется, у кого-то, у какой-то процент людей здесь, да, проживает свою жизнь и наслаждается. Знаете, вот то, что вот мы говорим, то, о чем я мечтала, я это уже имею, я сейчас хочу этим насладиться. То есть я к этому долго шла, меня все устраивает, но это не говорит о том, что все идеально. Вот, но меня устраивает моя жизнь, это самое оптимальное из всех возможных, то, что я хотела. И сейчас я просто наслаждаюсь, там, нахожусь, пребываю, нахожусь в балансе и гармонии, меня все устраивает, я ничего не хочу менять. Но есть и другая категория людей, которая задумывается, возможно, о каких-то переменах. Но это перемены не в контексте жизни, а в контексте, скорее всего, совершенствования себя. То есть вот этот вот... момент развития, он у вас присутствует. И на самом деле сейчас он самый какой-то такой безопасный для вас в контексте чего? В контексте того, что вы ничего не теряете. Да? То есть люди, которые в некоторой степени бесстрашные, да, они могут быть и опасными, потому что они неуязвимы, и у них нету, условно говоря, каких-то слабостей, они не боятся ничего потерять. И вот здесь примерно такая энергия, что мне нечего терять. То есть я пришел к пониманию, либо пришла к пониманию своего баланса, к тому, чему хотела, либо хотел прийти. И поэтому, если вдруг какие-то изменения будут сейчас, да, именно в контексте развития, то есть что-то узнать, что-то новое открыть, да, как-то вот взаимодействовать по-другому с людьми, какие-то такие эксперименты, если вы себе ставите, вы не боитесь уже этого делать. Почему? Потому что вы понимаете, что если не зайдет, если не получится, то окей, откат, в кавычках, который будет, это откат будет в лучшее, не в худшее, а в лучшее. Почему? Потому что вы откатитесь на уровень именно баланса. То есть, в принципе, вы здесь, по сути, ничего не теряете. Но есть желание такое, знаете, вот перемен, улучшения в контексте своего, я бы так сказала, мировоззрения. То есть вы как будто бы сейчас акцент делаете на то, как устроено, может быть, ваше мышление, что такое установки, да, как... То есть если влиять на пространство с целью получения своих каких-то желаний, да, вот здесь вот в контексте даже магии, если мы говорим,
то мы сталкиваемся с тем, что есть какие-то установки, которые сдерживают и ограничивают нас. Так вот, здесь, если есть какое-то желание, то это вот как раз-таки поработать именно с этими установками. Как-то, знаете, ощущение того, что отшлифовать и убрать из своей жизни какие-то мысли, которые вам уже, не знаю, не нужны. Здесь такое чувство, что вы хотите сами управлять теми мыслями, которые у вас есть в голове. Здесь какая-то такая вот энергия идет. И, возможно, вы сейчас направляете все свое внимание, да, луч внимания на то, чтобы научиться жить таким образом, чтобы, вот, я не знаю, может быть, ваши желания реализовывались, ваша визуализация реализовывалась. То есть как-то вот здесь вопрос управления. Но не с целью, знаете, вот какой-то жадности, что ли, либо амбициозности, нет. А здесь, скорее всего, такой исследовательский момент своих способностей, своего потенциала, да, насколько я могу реализовать тот потенциал, который у меня есть. И для этого вы понимаете, что вам нужно убирать какие-то программы, возможно, вам нужно убирать какие-то установки. И вот вы сейчас что-то здесь меняете. Вот те, кто меняет, потому что есть те, кто не меняет. Да, то есть здесь человек дорос до такого состояния, когда он начинает исследовать вопрос изобилия. Почему я говорю дорос? Потому что здесь это, ну, с одной стороны, это какой-то философский, да, аспект, а с другой стороны, в нем есть практичность. То есть вы к вопросу финансов и материи не подходите с точки зрения, куда бы мне пойти, там устроиться на работу, либо как там прокачать свой финансовый поток или еще что-то такое. А вам интересно вот именно с философской точки зрения рассмотреть этот вопрос. То, что вот мы говорим, мир изобилен. И, возможно, вы задаетесь вопросом, окей, допустим, что я согласна с этой теорией. Почему в моей жизни нету этого изобилия? Что не так? Вот какие программы не дают увидеть вот это вот изобилие в моей жизни? То есть вы начинаете исследовать этот вопрос. И, ну, опять же таки, когда вы, ну, как это объяснить? Когда вы дойдете, да, к точке, придете к точке Б, которую вы здесь себе ставите, да, безусловно, у вас изменится ваше финансовое положение, но не потому, что вы ставите это как цель, а потому что это будет бонусом, либо следствием того, как вы начнете понимать, что такое материя, что такое физический план, как с ним взаимодействовать. То есть вот здесь карты указывают на ту категорию людей, которая исследует этот мир, пространство, с точки зрения того, как я могу с ним взаимодействовать, на что я могу повлиять, на что не могу повлиять, как я могу вот именно в контексте, да, алхимии превратить энергию, материализовать то, что я хочу, да, вот эту вот энергию обрести в какую-то форму, которая мне нужна. Возможно, сейчас я говорю для кого-то очень сложно и непонятно. Если для вас это непонятно, это вот этот аспект, этот кусочек, он не про вас. То есть, если я говорю, и вам понятно, о чем я говорю, значит, вот это сейчас вы входите в тот процент, которому это нужно. То есть, здесь люди как будто бы... Почему я говорю с философской точки зрения? Потому что здесь как будто человек хочет попробовать вот какие-то... не знаю, выражения, фразы, хочет перепроверить. То есть здесь вот какой-то исследовательский интерес появился. То есть у него не самоцель улучшения финансовой стороны, хотя когда это будет как бонусом, это будет вас радовать. Здесь как будто бы у человека больше такой вот интерес именно в контексте проявления своего влияния, на что я могу повлиять на пространство, где я могу, не знаю, как-то повзаимодействовать с ним таким образом, ну вот как некое такое для людей, это называется волшебство. Знаете, как, например, там пирокинез. Для кого-то это волшебство, а для кого-то это просто практика и понимание того, как, сфокусировав правильно свое внимание и взаимодействуя с
пространством и своей энергией тела, да, с теплотой, ты можешь, там, я не знаю, поджечь бумагу без огня. То есть для кого-то это волшебство, потому что человек не понимает природу, да, этого процесса, да, либо ну, не понимает физику. А вот для мага это естественное понимание, да, и он просто это практикует и получает какой-то такой результат, там, либо левитация, либо еще что-то. То есть здесь все зависит от того, кто смотрит, да. Есть люди, которые, например, не то чтобы практикуют это, а не понимают, что волшебство это только для тех, кто не... для тех людей, у которых нет знания именно процесса, как это все происходит. У тех, у кого есть знание и информация, как происходит этот процесс, это становится лишь практикой, и это можно использовать и реализовать. Вот здесь вот именно в контексте изобилия. То есть здесь человек разбирается, что такое изобилие, да, что такое богатство. Не в понимании какого-то определения, а именно в контексте, вот то, что я сказала ранее, да, если мир, он изобилен, то как мне настроиться на эту волну изобилия, чтобы она была в моей жизни? Либо почему я не имею, почему я настроена на волну недостатка, почему я выбираю те варианты развития моей жизни, где меня чего-то лишают, меня чего-то ограничивают. Здесь человек не копается в причинах. А он как будто бы, знаете, как серфер, выбирает подходящую волну, и он начинает ее исследовать. Вот здесь какие-то такие моменты идут. Что вам поможет в этом? Давайте посмотрим. Что вам поможет в этом? Ну, здесь нужно распрощаться. Распрощаться, возможно... Да, здесь нужно будет распрощаться с какими-то своими тревожными мыслями, с каким-то своим опытом прошлым неудачным, который так или иначе, но здесь и страхи могут быть, да, либо какие-то установки, которые вызывают у вас тревогу. Раньше распрощаться, когда я говорю по восьмерке кубков, мы оставляем то, чего когда-то, то, чем когда-то мы владели, умели, и это приносило нам удовольствие. Вот здесь вот возможно, то, что я говорила ранее, вы доросли до такого уровня, когда понимаете, что вот я не хочу больше жить в страхе, в сомнениях, в неуверенности, в воссоздании каких-то негативных сценариев. То есть здесь человек уже понимает, что вот этот урок страданий, боли и неприязни, он мне не нужен, в моем будущем он мне не нужен. Я хочу уже что-то другое. И не просто хочу это, а я хочу научиться выбирать. То есть я хочу научиться быть хозяином своей жизни, говоря простым языком. И что вам, отвечая на вопрос, что вам поможет в этом? Вот поможет как раз-таки оставить какие-то установки, поэтому здесь под башней падает, оставить какие-то установки, которые, ну, раньше они для вас выполняли необходимую какую-то задачу. Сейчас вы понимаете, что вот так жить мне уже не интересно, и я хочу попробовать что-то другое. Поэтому первое, что вы делаете на пути своего развития, это оставляете какие-то привычные для себя сценарии, основанные на страхах. На страхе может быть нищеты, страхе недостатка, страх какой-то опасности, да, то есть вы жили все время, да, страх безопасности мы говорим, ну в данном случае опасности какой-то. И причем эта опасность, она может быть не только в недостатке финансов, но и в лишении какого-то комфорта, да, в лишении какой-то устаканившейся, уже понятной, известной, удобной вам форме существования. То есть раньше вы за это беспокоились. Сейчас, вот так как выпали эти 4 аркана, они как раз и говорят о том, что я устала, возможно, жить в каких-то ограничениях, что меня все время чего-то лишают, возможно, кого-то лишают, да, и я хочу уже от этого отказаться. То есть я понимаю, что у меня есть какие-то программы вот в этом контексте, и они мне уже не интересны. Раньше вы, возможно, тоже эти программы замечали, но у вас не было запроса, я так скажу, на то, чтобы что-то изменить.
И поэтому одна категория людей, то, что я сказала в самом начале, живет без какого-либо запроса на перемены, ну, то есть их все устраивает. Они живут вот по королю мечей, да, осознавая, что, возможно, где-то есть какие-то ограничения, возможно, чего-то меня периодически лишает, либо я сама себя лишаю, потому что есть какие-то установки, и наш мозг воссоздает ту реальность, которая соответствует нашим убеждениям. Но меня это, в принципе, удовлетворяет. А есть другая категория людей, которая идет дальше в этом исследовании. Да? Им уже не интересно то, что они имеют. Не потому, что они хотят что-то большее, а они хотят разобраться, знаете, как раньше разбирались философы именно в познании этого мира. То есть философия – это не теоретическая наука, это практическая. То есть не просто размышлять о чем-то, но еще и пробовать, узнавать, наблюдать это действие, это активность. Поэтому здесь идут вот эти вот моменты, и человек понимает, что да, я уже не хочу вот жить так, в бесконечном страхе, как-то, знаете, как день сурка, проецирую одни и те же мысли, и как следствие бесконечная какая-то череда неудач, в том числе и психосоматика срабатывает. Я хочу уже по-другому. Я хочу по-другому, и я разберусь в этом вопросе, и я буду двигаться в этом направлении. Вот что поможет? Оставить вот эти сценарии. Чтобы их оставить, на них нужно взглянуть, с ними нужно познакомиться. И когда вы с ними столкнетесь, познакомитесь, увидите, поймете, как они работают, в какой-то момент вы от них откажетесь, потому что вы поймете, что все, я уже присытилась этим, и я иду дальше. И куда вы пойдете дальше? Пойдете в подготовительный какой-то процесс, будете долго работать над тем, чтобы разобраться в каждой своей, в кавычках, обязанности, да, что мешает и ограничивает вас от удовольствия и успеха, от счастья, от наслаждения. Вот, в принципе, то, что я и говорила, да, про изобилие, про изобильность мира. Вот. Но вы будете идти к этому постепенно. Это не быстрый процесс. И вот здесь как будто бы, знаете, надо разбираться по, как говорят, решаем задачу по мере ее поступления. И вот здесь вот как будто бы вот по одному вот этому жезлу, да, каждый раз вы будете разбираться. То есть разобрались в одной программе, поняли, что как, что-то изменили, начали делать, получили какой-то результат. На основе этого результата у вас получился опыт. Имея уже небольшой опыт, вы начинаете разбираться с вторым жезлом, третьим. В конечном итоге вы должны будете разобраться со всеми этими 10 жезлами, что в конечном итоге поможет вам перейти на другой уровень и прийти вот именно к наполненности эмоциональной. Это будет приносить вам удовольствие. То есть, но и непосредственно по мере того, как вы каждый жезл будете прорабатывать, то есть каждое свое желание, каждая какая-то своя амбиция, ответственность, которую вы возлагали на себя, вот это вот все, да, вы посмотрите, на дне у меня 10 пентаклей, смотрите, 3 десятки, вот они перемены, о которых здесь говорится, да, вы придете как раз к тому, чему вы хотите. Вот, поэтому ответ на вопрос, что вы ищете, я сказала, кто-то вообще ничего не ищет, а кто-то не то чтобы ищет, но он уже нашел и начинает с этим работать. Так, это была первая позиция. Здорово, что у вас выпал маг, я вот прям рада за вас. Так, позиция номер 2, красненький камешек, двоечки. Что ищете вы тут? Баланс, да, баланс. Ответ на вопрос. Хотите в чем-то здесь определиться? Хотите как-то выровнять свои силы, сгармонизировать себя для того, чтобы начать реализовывать какие-то свои планы, совершать какие-то действия. Что-то вы здесь строите для себя. Кто-то в прямом смысле что-то строит, не знаю, может быть, дом, дачу, квартиру, не знаю, что-то такое. А кто-то в переносном, да, хочет реализовать. Что вы тут строите?
Пока ничего, но планируете, да, здесь какие-то планы на перемены. Что вы хотите изменить? Потому что вас что-то здесь достало, да? Что-то вас здесь достало. Что вы хотите изменить? Вы хотите изменить то, что сдерживает вас в переменах. Да? То есть есть какие-то моменты, вторичные выгоды, скрытые выгоды, которые... вот у вас вроде бы есть желание, да, что-то изменить в своей жизни, начать строить... как-то свое будущее по-другому, более практично, что ли, более понятно для вас. Но есть что-то, что вам этого делать не дает, и поэтому вы сейчас находитесь в энергиях каких-то выравнивания. То есть вроде бы с одной стороны у меня есть желание, да, что-то начать делать, как-то действовать, а с другой стороны я понимаю, что я как-то истощена энергетически, куда-то сливается энергия. И у меня есть вот это вот состояние разрушения. И получается, что с одной стороны есть планы на будущее, и они такие достаточно оптимистичные и практичные, то есть вы не витаете в облаках. Но с другой стороны, как будто бы недостаток информации, потому что то, как вы жили ранее, ваши убеждения, они уже не работают и привели вас именно к моменту разрушения. То есть вы понимаете, что если вы сейчас опустошены энергетически, то причина как раз-таки в том, вот, что то, о чем вы думаете, и то, о чем вы думаете, это не благостные мысли, это негативные мысли, негативные установки. И они вас и разрушили. Вы здесь понимаете, что вот это надо изменить, то есть то, как вы мыслили. Но опять же таки изменить не получается, потому что есть какие-то вторичные выгоды, которые, не знаю, может быть, вам говорят, что не надо ничего менять, да, либо это без толку, либо ничего не получится. То есть что-то, какой-то фактор сдерживающий, который не дает вам возможности изменить что-то. Но вы понимаете, что так, как было раньше, уже жить невозможно, потому что эти мысли, они уже не практичны. Вы это видите, вы это уже осознаете. Но вот есть какая-то вот эта вот червоточина, которая вам не дает двигаться именно в сторону построения чего-то нового, да, реализации ваших планов. Что это за червоточина? Ну, аркан повешенного. Все равно, знаете, вот как бы у двоек не было каких-то перемен, да, вот отголоски жертвенной какой-то такой позиции в контексте «я не могу», «у меня не получится». То есть, знаете, человек, который привык находить всему оправдание, лишь бы не делать что-то, лишь бы не пойти в это новое, лишь бы не реализовать то, что он хочет, хотя способности у вас на это есть. Задатки есть, то есть вот все есть для того, чтобы что-то изменить, но вот как будто вот какая-то вот эта вот привычка внутри вас, да, сначала мыслить, ну, условно говоря, через негатив. То есть хочу я что-то сделать, да, классно, загорелось, а как я буду делать? И хоп, сразу включается какой-то негативный сценарий, который говорит, да не получится. Нет у меня столько денег, да нет у меня таких знакомых, там надо иметь какую-то там власть особую, либо еще что-то, или какие-то способности, а у меня этого нет. То есть вы сначала как будто бы загораетесь, а потом сразу хоп, включается на перемены ваша жертвенность, и вы говорите, не, я не хочу. Либо понимаете, что для того, чтобы получить то, что вы тут хотите, да, задумать, вам придется от чего-то отказаться. И вы себе говорите, нет, ну не хочу, да, не готова я еще себя чего-то лишать, да, в чем-то себя ограничивать, и начинаете придумывать оправдания, там, не знаю, семья, дети, работа, там, еще что-то. Вот, то есть вот эта вот жертвенная какая-то позиция, она не дает вам возможности двигаться, вот, увидеть, схватить тот шанс, который вам дается, шанс на перемену, очень хороший такой шанс. То есть вы понимаете, вы эти перемены, вы их видите даже, да? Возможно, вам и даются какие-то предложения, да, там, давай устроимся там, на работу, какие-то предложения на связь, либо предложения там, на поездку, на что-то. Но вот эта вот привычка, здесь я по-другому не могу сказать, да? То есть здесь вот эта вот вторичная выгода, скрытая выгода, она говорит о том, что вот эту вот жертву из себя
искоренить легко не получится. То есть надо это делать осознанно, да, то есть в каждом взаимодействии с людьми, как только появляется какой-то диалог, все время держать фокус внимания на то, что не проигрываю ли я сейчас жертву, не проигрываю ли я сейчас маленького ребенка беспомощного, который считает, что вот у других это может быть, а у меня нет. То есть не ограничиваете ли вы себя в чем-то, не запрещаете ли вы в себе что-то. И это должно быть во всех каких-то таких ярких ситуациях, которые происходят в вашей жизни. Ну, то есть это не значит, что вот прям в каждом диалоге. Вот. Но в любом случае, когда есть какая-то яркая такая эмоциональная ситуация, вы в нее вовлечены, проверяйте себя на наличие вот этой жертвенности, она будет присутствовать. И вот в этот момент надо себя менять, надо говорить, почему я себе ограничиваю, да, то есть, допустим, там, я не знаю, пошли с подругой покупать одежду, она себе купила, а вы не можете, ну, нету денег, к примеру, да, либо как-то выбираете потратить деньги, допустим, на своих детей, либо на что-то другое, нежели на себя, да, экономите. Вот задайте себе в этот момент, вот прям это яркая такая ситуация, словите себя на этой мысли, где я сейчас жертвлю, почему я так поступляю, почему я экономлю на себе, почему я ставлю своих детей в приоритет выше, чем самого себя. И там пойдут куча вот этих установок, что как, я же мать, я же должна заботиться, дети. Это важно, не важно, что там ребенку может быть даже уже 30 лет, и он уже, как говорится, 100 лет в обед уже вырос и стал совершеннолетним и способен сам себя обеспечивать, даже если он на это не показывает это, да, то вот с 18 лет, в принципе, согласно закону, человек уже совершеннолетний. Значит, он уже способен работать, он уже способен сам себя обеспечивать и сам себя получать то, что он хочет. Но вот этот вот материнский такой, знаете, инстинкт наседки, да, что нет, он ребеночек, он маленький, он сам не может, я ему должна помочь. Вот это вот я. Вот это какая-то такая позиция не то чтобы гиперзаботы и опеки, а именно в контексте того, что он несостоятельный, а я состоятельная. Ну, то есть здесь идет, как, знаете, еще и акцент немножечко на эгоизм, да, то есть почему вы считаете, что он не целостная личность, даже если ему там 19-20 лет, да, он не способен, а вы способны, вот. Почему? Не потому, что даже это ваш ребенок, а вообще даже это может быть какой-то другой человек, незнакомый вам, которому там 25 лет. Почему вы считаете, что он не способен, а вы способны? То есть где вот эта вот грань эгоизма, которая включается? Вот, в общем, отслеживайте здесь вот эти моменты. Они искореняются тогда, когда вы на них обращаете внимание, когда вы их для себя подсвечиваете. Когда вы замечаете, то есть когда человек замечает за собой какие-то свои недостатки, в этот момент у него есть возможность изменить это. Хотя бы в своей голове сказать, нет, ой, что-то мне это не нравится, не хочу я так мыслить. Потому что так как я мыслю, это забирает у меня очень много энергии. Но я же хочу что-то изменить в своей жизни. Вот она, 7 мечей, и появилась, да, вторичный выгод. Это поможет вам изменить. Так, и сразу перейдем, да, что поможет вам найти вот этот вот баланс, который вы хотите, чтобы построить что-то новое в своей жизни, реализовать что-то новое. Что поможет вам это найти? Проработка своих каких-то своих обид, я бы сказала, своих эмоций, которые вы подавляли. Вот то, что я и сказала, да, вот здесь вот эта вот жертвенность, это как-то обобщенно, но в ней есть много разных ее проявлений. Она может играться, иметь, знаете, жертва, она имеет разные маски, да, так же, как мы говорим про дьявола, он под разными масками к нам приходит. Вот жертва, она тоже в некоторой степени тоже такой манипулятор, она под разными масками приходит. И маска обиды, да, то есть я не получил то, что я хочу, почему, да, я начинаю переживать, другой человек это видит, он меня пожалеет, я проигрываю жертву, он меня пожалеет, он мне даст то, что я хочу. Манипуляция. Что вам нужно, да, что поможет? Увидеть вот эти свои подавленные эмоции. Почему? Почему я считаю, что я не могу? Почему кто-то другой может, а я нет?
чем здесь причина? Да? Почему я наделяю другого человека большими возможностями, чем себя? Почему я его возвышаю, а себя принижаю? И здесь вопрос не выгоды, а вторичной, да, какой-то скрытой выгоды, а здесь вопрос осознания, понимания. Почему я себя принижаю? Почему я себя считаю неспособной? Почему вообще мне больно? Вот мне стало обидно за что-то, да, меня обидели. Либо мне что-то сказали, у меня есть какая-то эмоция негативная. Мне стало больно, меня ранили, меня предали или еще что-то. Почему я так считаю? Вот увидеть эту эмоцию, чем она подпитывается, какими мыслями. И вот когда вы будете это все замечать, вы в этот момент будете осознавать. Знаете, осознание приходит не в контексте того, что «и как же мне теперь быть?» Окей, да, я увидела эту эмоцию. А вы когда действительно человек замечает свою эмоцию негативную, у него одновременно приходит и осознание, что, блин, ну не хочу я так жить, как-то по-другому хочу. А как? И у вас задаете сразу себе вопрос, а как я хочу по-другому? Не знаю, я хочу, чтобы меня любили. Можете ли вы на это повлиять? Да, каким образом? Вы должны стать каким-то другим человеком, другие качества в себе проработать, чтобы люди начали вас любить. Потому что напрямую повлиять на других людей вы не можете. Вы можете повлиять только на себя. Каким образом? Что я могу сделать сейчас, чтобы, во-первых, в первую очередь я себя любила. Вот мне было так хорошо, комфортно с тобой, что вот я вот прям, говоря жаргоном, знаете, вот прям тащилась от себя. Боже, какая я здоровская. Не в контексте внешности, а в контексте именно вот тех качеств, которые у вас есть. Что вот вам прям хорошо и легко на душе, и вы наслаждаетесь этой жизнью. А почему вот здесь вот в негативных эмоциях вы себя лишаете наслаждения? То есть человек, который держит обиду, который обижен на что-то, да, оскорблен в чем-то, унижен, этот человек не наслаждается, потому что в наслаждении таких эмоций нет. А если вы в таких эмоциях, значит, вы лишаете себя наслаждения. Задумайтесь, почему? Почему я не наслаждаюсь? Почему я держу акцент на какие-то негативные эмоции, на там, обиду, переживания? Какие-то забытые могут быть здесь травмы детские. Почему? Почему я себя ограничиваю вот в этом наслаждении? Почему мое внимание там, в прошлом, а не здесь, в моменте сейчас? Потому что наслаждаться, вот прям услышьте эту фразу, можете себе даже записать, если вы записываете. Наслаждаться мы можем только в моменте здесь и сейчас. Если вы долгое время думали о том, как же мне жить в моменте здесь и сейчас, обращайте внимание на наслаждение. Если в вашей жизни нет наслаждения, сейчас – значит, вы не живете в моменте сейчас. Вы живете либо в прошлом, либо в будущем. Поэтому заменяйте вот эти вот негативные эмоции, боль, на наслаждение. Боль это тогда было, а сейчас наслаждение, сейчас удовольствие. Маленькое какое-то, пусть, но удовольствие. Вот это вот вам, давайте еще один аркан выдачи посмотрим, что вам поможет. Да, видите, 6 жезлов. Это поможет вот проработка вот этих эмоций, вот этой вот жертвы, которая раньше, она была вам полезна. Раньше в этом была какая-то выгода. А сейчас, выгода манипуляции. Сейчас вы уже должны были вырасти и стать более осознанными. И у осознанности нету выгоды. Каких-то вторичных выгод, да, там еще что-то. Проработав вот эти вот свои эмоции, вы становитесь победителем, вы находитесь вот эту вот силу равновесия и баланса, вы ее находите в 6 жезлов. Потому что все шестерки у нас находятся в сфере Тиферет, которая переводится как красота, как гармония. 6 у пифагорейцев ассоциировалась именно с состоянием души. То есть и поэтому в 6 на древе жизни, да, соответствует как раз-таки планета Солнца. Это солнечное сплетение, то есть это равновесие, солнечное сплетение, как раз-таки середина, условно говоря, человека, да, соединяет верх и низ. Там же у нас как раз-таки находится и 3-я чакра, что тоже, в принципе, баланс, да, граница между верхом и низом,
между материальностью и духовностью. И вот шестерка здесь указывает как раз, что тот баланс, который вы хотите здесь получить, да, выровнять эти силы, вы это получите. И причем ощутите себя на коне, получите удовольствие и именно как раз проявление себя в социальной жизни, ваши желания начнут реализовываться. Почему? Потому что вы находитесь вот именно в состоянии красоты и баланса внутреннего, и как следствие внешне социальная сфера, да, она подстраивается под ваше внутреннее состояние. Но причина вот все вот в этой жертве, то, что сколько бы раскладов ни делала, да, в большей либо меньшей степени те, кто выбирает вторую позицию, у них этот сценарий основной и ведущий. Вот. Сейчас, может быть, в меньшей степени, да, потому что все больше и больше появляется у двоек осознанности, они взрослеют. Но в каких-то моментах все равно этот сценарий, он полностью еще не искоренен. Вот. Ну, обращайте на него больше внимания. Так. Это была вторая позиция, и мы переходим к позиции номер 3. Троечки, что вы ищете? Что вы ищете сейчас? Себя вы ищете, да? Так интересно, первая позиция ничего не ищет, уже нашли. Вторая, либо нашли, либо то, что ищете, знаете, что это такое, да, там в контексте развития. Вторая позиция баланса, справедливости, да, в некоторой степени ищет гармонии. А третья позиция себя. Себя любимого. Хочу ощутить целостность. Здесь говорит человек. Хочу ощутить себя как личность, которая очень плотно стоит на своих ногах, которая достигла уже чего-то в своей жизни, получила какой-то успех, ну, в данном случае материальный, да, какой-то успех, либо успех в физическом плане и наслаждается этим. Это карта успеха, это карта достижения. Чего вы тут достигли? Пока ничего, и это как раз ответ на вопрос, что вы ищете. Вот этого достижения вы и ищете. Сейчас пока у вас все стабильно, да, то есть вы хотите прийти к девятке, а находитесь в четверке, находитесь в сложном аркане. Четверка пентаклей — это из малых арканов, он сложный аркан, его сложность заключается именно в укорененности, то есть это такие моменты, которые уже настолько стабильные, настолько проросли, что вот как-то их изменить, вот эту вот систему, да, достаточно сложно, проще от нее отказаться, либо разрушить до основания, чем каким-то либо образом изменить. Ну, то есть представьте себе бетонный куб, именно куб, который нужно как-то сдвинуть. Очень сложно. Помимо того, что это бетон, да, само по себе как материал, он такой тяжелый. А тут еще и куб. Он настолько стабилен, он настолько постоянен, что эту форму изменить достаточно сложно. Вот. А здесь какая-то система конкретная, то ли вы к ней привыкли, то ли вы с ней знакомы, она уже проросла в вас, и вот как-то что-то сдвинуть с места очень сложно изменить. Поэтому что вы ищете? Вы ищете себя, то есть как изменить вот эту конфигурацию и прийти к девятке пентаклей. Что вы ищете? Вы ищете как раз способ того, как можно реализовать, наверное, свои какие-то мечты, фантазии, то, о чем вы здесь представляете. Но семерка кубков, она говорит о том, что почему мы называем этот аркан мечтами. Потому что, во-первых, акцент здесь идет на эмоциональный план, а с другой стороны, семерка, все семерки на древе жизни у нас соответствуют сфере Нецех, а ей соответствует Венера. То есть вот здесь какое-то такое, знаете, присутствует некая такая иллюзорность. И иллюзорность, то есть некая затуманенность эмоциями. То есть человек как будто бы находится вот аналогично аркану Луну, но в более легкой какой-то такой форме, да,
вдохновения, может быть, экстаза, но это вот некая такая идеализация, которая наступает, вот, либо приравнивается к некой такой утопии, да, то есть какие-то желания, они, не знаю, может быть, утопические в контексте того, что изначально они уже нереализуемы. То ли формулировка тут такая, то ли это вот прям затрагивает какие-то ваши состояния глубокие души, что вот я вот прям очень и очень хочу это, я горю этим, но горю это до такой степени, что вот я становлюсь как будто бы одержимым, и пока у меня есть вот эта вот одержимость, да, вот этим желанием, оно не реализуется, потому что есть одержимость, потому что вы за это цепляетесь, вы за это держитесь, а то, за что вы держитесь и не можете отпустить, оно не может прийти к вам, оно не может реализоваться. И с другой стороны, здесь есть какие-то мечты именно в контексте проекции, то есть вы мечтаете не для того, чтобы это реализовать, а как некая такая компенсация, потому что вот то, что я проживаю сейчас по 4 пентаклей, я понимаю, что вот, знаете, такое ощущение, что как будто бы человек не то чтобы вляпался в какую-то ситуацию, а ощущение того, что вошел в какую-то систему, то есть там, не знаю, система, какие-то органы, что ли, где есть вот прям очень жесткие рамки, которые, ну, изменить невозможно, проще выйти просто из этой системы. Но по каким-то причинам, да, вот эта клетка, в которой вы находитесь, из правил и установок, либо там, я не знаю, вот как ощущение как какой-то кабалы. То есть вы в какую-то кабалу вляпались здесь, да, и вы понимаете, что там, я не знаю, в ближайшее время, там, не знаю, может быть, взяли ипотеку. В ближайшее время, ну, мне много чего не светит, но желания-то остаются. И вот, чтобы, как говорится, не сойти с ума, вступает механизм компенсаторики нашей психики. И вы это компенсируете через какие-то утопические мечты. Но таким образом ваша психика, она успокаивается, что хотя бы вот в своих мечтаниях, хотя бы в каких-то своих фантазиях у меня это может быть что-то. Потому что 7 кубков, она не указывает на реалистичность вещей. Это вот как, не знаю, воздушные замки, которые, ну, никогда не заземлятся. Они так и будут в мечтах, в фантазиях, но это наполняет вас как-то эмоционально, это вас вдохновляет, то есть это облегчает вашу душу, вот так могу сказать, от той кабалы, от того гнета, в котором вы находитесь сейчас. Поэтому что вы ищете? Вы ищете себя тогда, когда вот я смогу ощутить все свои пазлы, все свои кусочки души, собрать их воедино и ощутить себя наконец-таки целостной. Наконец-таки, знаете, вот как будто бы психологически взрослым человеком, без каких-либо травм, без каких-либо, не знаю, установок, что ли, трудностей. Увидеть жизнь вот именно сферично, но чтобы ее увидеть, я должна это в первую очередь внутри себя создать. И поэтому здесь вот по 9 пентаклей вы как будто бы хотите себя собрать, все свои частички души воедино, но пока вы понимаете, что, ну, это нереально сделать. Но вы об этом мечтаете, и вам от этого хорошо. Что еще вы тут ищете? Ну вот возможность, да, возможность как раз-таки увидеть перспективу. То, что я говорю, да, представление, когда все горизонты открыты. Такое ощущение, что, знаете, как будто бы вот человек как-то освободился от чего-то. Вот я говорю, от какого-то гнета, от какой-то кабалы. Это может быть в физическом плане, это может быть в ментальном плане, от каких-то своих суждений, убеждений, неважно, да. То есть когда человек ощущает некую такую свободу, и он как будто бы у него есть право здесь на выбор, потому что 2 жезлов, она указывает на открытые перспективы, на горизонты для выбора, для дальнейшего своего движения. Но пока у вас нету вот этого вот состояния, да, ощущения, что я как будто бы нету права на выбор, вот по-другому сказать здесь не могу. Поэтому вы об этом только представляете, вы это только, не знаю, мечтаете об этом, что вот я как будто бы что-то выбрала и в чем-то определилась. Поэтому здесь, знаете, как человек, который стоит где-то на маяке,
И перед ним открытые море, либо океан. Куда бы он ни посмотрел, везде вода. Везде вот эти вот эмоции, да, по 7 кубков. И он представляет себя либо капитаном какого-то дальнего плавания, и в каком направлении я поплыву, да, либо вот эти вот открытые горизонты. И с одной стороны вы наслаждаетесь здесь этим состоянием, а с другой стороны нужно вам определиться, куда двигаться. Но пока вы не определяетесь, потому что вы не знаете. Вот вы сейчас как будто находитесь вот в этом состоянии, что у меня хотя бы есть возможность стоять на открытом горизонте и просто лицезреть его и созерцать разные возможности. Здесь не стоит вообще вопрос выбора пока. Вы наслаждаетесь вот этим состоянием. Может быть, кто-то наслаждается вот этим состоянием, то, что я сказала, да, а кто-то уже, может быть, ощутил вот эту вот целостность, и как здорово. Я никому ничего не должна, мне никто ничего не должен, и я вообще живу прекрасно вот в своей жизни. То есть впервые, допустим, я собрала себя по кусочкам, и мне так хорошо самостоятельно. Возможно, это касается, допустим, личной жизни, что мне никто не нужен, мне не нужны никакие отношения, мне не нужны дети, мне ничего не нужно, мне нужна я. Я впервые хочу насладиться собой. Вот такой вот момент здесь тоже может быть. Что еще вы ищете тут? Сказала, да, мне никто не нужен, да, 2 кубков. Ну, кто-то, может быть, ищет, да, свою личную жизнь, ищет человека, с которым, знаете, вот здесь как будто, если у кого-то долгое время было одиночество, да, то человек говорит себе о том, что, ну, все, я как-то вот пожила для себя, да, что-то, ну, порадовалась жизнью, а теперь хочется, либо я уже много чего в себе поработала, я наполнилась энергией, да, у меня есть вот этот опыт, богатство, все, что мне необходимо, как финансовое, может быть, да, может быть, это богатство внутреннее, неважно. Я хочу уже разделить с кем-то, я хочу уже найти для себя человека, здесь вы об этом мечтаете, представляете, хотя, ну, по сути, ничего не делаете, человеком, с которым я смогу разделить вот эти вот состояния. Не вторая половинка, а второй целостный человек, такой же, как и вы. Не половинка. Вам не нужны половинки. Вы только что себя собрали по кусочкам. Вам нужен целостный человек, который был бы таким же, как и вы, но, возможно, в теле противоположного пола. Да, то есть... Если женщина, то мужчина. Хотя здесь не обязательно. Возможно, это может быть даже какой-то единомышленник, да, то есть женщина, ну, если вы женщина, например, да, женщина, которая бы вас также понимала, у вас были бы единые взгляды, единые какие-то ценности, убеждения. Человек, с которым, знаете, как взаимно дополняете, как инь и янь, да, человек, с которым вы чувствовали бы душевную близость, и вы об этом как будто бы мечтаете, даже, может быть, кто-то просит, молит, да, когда появится. И вот, возможно, высматривая такого человека, друга, партнера, ну, партнера, может быть, даже и по бизнесу, да, то есть человек, в котором вы видели бы себя как отражение, с которым вы могли бы... Знаете, даже бывает такая близость, когда слова уже не нужны. Это, возможно, тот человек, с которым можно разделять тишину. Не разделять беседы, а тишину. Когда он вас понимает, да, вот вы сидите в тишине, вы вроде бы рядышком, вы не разговариваете, но нету гнета от этой тишины. Вы о чем-то думаете своем, человек, возможно, думает о чем-то своем, и вот вам хорошо думать о чем-то своем, рядом с другим человеком. Не в одиночестве, а рядом с другим человеком. И у него аналогичное ощущение. Вот здесь про это. Ну, а если мы не берем пару, то велика вероятность, что вы стараетесь здесь, ну, это опять-таки уже там, не знаю, 3-я или 4-я какая-то категория людей, да, вариант, стараетесь прийти именно к состоянию наполненности и любви. Здесь человек стремится к источнику, к именно состоянию вот наполненности, может быть. Но здесь еще ощущение того, что человек здесь развивается духовно, и он как будто бы хочет слиться с самим собой, да, либо с высшим «я».
То есть здесь вот как-то вертикальное какое-то развитие идет, не горизонтальное, а вертикальное. И человек, возможно, также об этом мечтает, представляет, как можно прийти к этому состоянию, как можно, может быть, полюбить себя, да, прийти к этой любви внутри себя. Что вам поможет во всех этих там 3, да, 3 случая, по-моему, описала. Что вам поможет? Умеренность. Во-первых, терпение. Во-вторых, как-то сгармонизировать свой эмоциональный фон. Спокойствие. Спокойствие. Понимание того, что да, вы можете прийти к тому, о чем вы здесь мечтаете и фантазируете, если в правильных пропорциях будете в себя вливать те или иные качества, которые вам здесь необходимы для достижения чего-то. То есть то, что вы хотите вовне, вы это сможете получить, давая себе внутри себя, то есть что-то меняя внутри себя. Над какими-то, не знаю, своими свойствами, качествами работать. С другой стороны, исцеление, да, что поможет вам исцелиться. От чего вам нужно здесь исцелиться? От каких-то своих сценариев. Великие арканы пошли про сценарий. Знаете, здесь какой сценарий? Сценарий как раз-таки непонимание того, что я хочу на самом деле. Вот у нас запрос на расклад такой, да, что поможет мне найти то, что я ищу, и понимание то, что я ищу. А здесь вам поможет исцелиться то, что если вы сядете и определитесь, найдете ответ на вопрос внутри себя, внутри своего сердца, на то, что вы хотите. То есть стабильность, которая сейчас состояние какое-то нестабильное. Вот эта вот нестабильность, неопределенность, вы ее сможете исцелить только тогда, когда найдете этот ответ внутри себя. Когда вы погрузитесь внутри себя и наконец-таки спросите, а что я хочу? Вот что я по-настоящему хочу? Для чего мне это нужно? Здесь у кого-то может проиграться так, что, говоря об сценарии, какого нужно излечить, сценарий одиночества, отшельничества, отстраненности, но это вот ваш выбор. Здесь 9 пентаклей так и выпадала в самом начале, то есть... Знаете, если вы хотите взаимности, может быть, с каким-то человеком, да, либо внутри себя найти вот эту гармонию и любовь, то по каким-то причинам вы здесь выбираете некую такую отстраненность. То есть вы не получаете то, что вы хотите, просто потому, что вы от этого уходите. И это ваш выбор, уйти и закрыться. Не знаю, может быть, кто-то себе говорит о том, что я не могу найти человека, потому что элементарно я не знаю, как общаться с людьми. То есть мне люди неприятные, я закрываю, мне и так хорошо, да. То есть я настолько самодостаточна сама по себе, мне настолько хорошо самой собой, вот она гармония, это, да, по 2 кубков, что вообще какие-то другие левые люди, мне непонятно вообще, как я на этой земле живу, да, то есть мне и так хорошо, зачем мне вообще нужны эти люди? Возможно, это какие-то голограммы, и меня это устраивает полностью. То есть вот этот вот момент, возможно, кому-то нужно поработать, то есть понять, действительно ли это так, либо это какой-то защитный механизм по причине того, что то ли вы не умеете открываться людям, не доверяете, то ли вы не умеете взаимодействовать с людьми, общаться, потому что они вас не понимают, вы не можете донести свой какой-то посыл внутренний, да, свои какие-то знания. Возможно, вот в чем-то вы слишком категоричны и говорите, что да, я и так это знаю, не надо меня учить, мне и так хорошо, я сама все понимаю, все сама, все сама, все сама. То есть здесь сценарии по отшельнику могут быть абсолютно разные, но... внешне прикрываетесь за тем, что меня все устраивает, меня все удовлетворяет по 9 пентаклей. Но здесь вот эта вот закрытость, она как раз-таки связана с тем, что какой-то вот свой потенциал, какой-то свой ресурс вы не можете реализовать. И это не обязательно из-за травмы, а это, скорее всего, просто у вас нету этого навыка.
И велика вероятность, что пока вы даже и не хотите в этом направлении смотреть. Поэтому находитесь вот в этом сценарии неопределенности, как говорится, всему свое время. Что еще поможет вам найти то, что вы ищете? Обратить внимание на какие-то противоречия внутри вас, да, то есть с одной стороны, да, я хочу, но, допустим, голова говорит одно, сердце говорит другое, там какие-то убеждения еще дополнительные есть. То есть есть какое-то противоречие, есть какая-то внутренняя борьба, которая не дает вам как раз-таки реализовать себя. Вот смотрите, какая прекрасная разница. Прекрасная разница, да, она именно прекрасная, и это разница. Девятка пентаклей – это про индивидуальность, это про замкнутость, и это про некую такую, знаете, самодостаточность, которая ярко выражается у заядлых холостяков. То есть, ну, окей, да, секс сексом, а потом каждый домой. Да, у каждого своя жизнь, и, в принципе, никто ни за кого не берет ответственность, да, мне никто не нужен, мне и так хорошо. С другой стороны, у вас есть потребность и запрос на королеву жезлов. Она тоже самодостаточная. А королева жезлов выше девятки пентаклей. Почему? Потому что это фигурный аркан по своему чину. Это в ротации, да, это чин намного выше, чем младший аркан. Поэтому у вас запрос на что-то такое большее. Да, опять же таки, на независимость, но королева жезлов, она открытая. Хотя у нее есть второе дно, если так можно сказать, да, не все она говорит, она показывает только то, что она хочет, то есть вот эта вот девятка, она все равно остается. То есть если вы думаете, что вы прям будете душа нараспашку, нет, девятка пентаклей, она все равно будет давать вам о себе знать в королеве жезлов. Но запрос здесь на именно взаимодействие с другими людьми. И не случайно я ее положила под отшельником, да, то есть отшельник, некая такая интровертность, а у вас есть потребность в экстравертности. Но в экстравертности с людьми на равных королева жезлов всегда будет говорить про win-win. Она не будет идти ни на какие компромиссы, потому что любые компромиссы – это подавление своих собственных ценностей, и рано или поздно это будет взрыв эмоций. Поэтому вас не устраивают компромиссы, вам нужен консенсус. Тогда, когда я удовлетворена полностью, так же, как и другой человек удовлетворен полностью. Если это невозможно, то мы вынуждены отказаться от своих желаний. То есть, по сути, вы свою девятку пентаклей не теряете. Вы просто взрастите себя в более такую, скажем, социальную личность. Даже если мужчины смотрят, это все равно про характеристики, про качество вашего характера. Здесь не про то, что это женская энергия, либо мужская. Нет, это именно про качество, когда я не теряю своей личности, я не теряю себя, но при этом я открыт миру, я взаимодействую с этим миром, я четко понимаю, что я хочу, я беру на себя ответственность. Да, безусловно, я умалчиваю, я не показываю все, что творится внутри меня. Я одеваю маску, вот она маска, только в девятке пентаклей нет у вас потребности одевать маску. Вам, если что-то не нравится, вы напрямую говорите: все, иди ты лесом, да, ты мне не подходишь. В девятке жезлов все же присутствует больше дипломатичности, больше, так скажем, воспитанности, что ли, тактичности. Вот. Но при этом она четко знает, что она хочет, она берет на себя ответственность, у нее есть, так же, как и у короля жезлов, храбрость, она может вести людей за собой, но ей это не нужно. Да, то есть не принципиально. Если она хочет что-то получить, она организует процесс таким образом, чтобы нашлись подходящие ей люди, которые помогут реализовать то, что она хочет. Не обязательно чужими руками, но она умеет организовывать людей, она умеет показывать людям их выгоду в том деле, который интересен ей, то, что вот я и сказала, win-win, да, все выигрыши. То есть у меня есть какой-то проект, и мне нужны люди. Я не буду нанимать помощников, а я найду людей, которые в моем проекте смогут реализовать свой потенциал,
Им это выгодно, потому что они раскрываются, а мне выгодно, потому что у них есть те способности, которые нужны мне. Поэтому человек раскрывается и тем самым показывает свой потенциал, свои способности, а я этими способностями реализую свое желание. То есть здесь какой-то такой формат взаимодействия. Отвечая на вопрос, что вам поможет? Вам поможет найти то, что вы хотите, став вот именно таким человеком, став королевой жезлов. Да. И уже сменив четверку пентаклей, вот этот вот неразворотливый вот этот куб на четверку жезлов, да, то есть на более легкие энергии, на более позитивные, та же стабильность. Вот по сути, смотрите, вот то, что вы хотите, вот этот запрос, да, на девятку пентаклей и четверку пентаклей, это просто тяжелые какие-то энергии, холодные энергии и тяжелые, и в них проскальзывает одиночество. Вы их можете поменять, вот чтобы вот это вот все начало работать, поменять на аналогичные и более позитивные, да, то есть девятка пентаклей превращается в королеву жезлов, огненная, независимая, самостоятельная, сама себе на уме, с прекрасной интуицией развитой, то есть вы свою индивидуальность девятки пентаклей никуда не теряете, просто вы становитесь более коммуникабельными, более открытыми, более огненными, наслаждаетесь жизнью, а четверку пентаклей аркан такой, знаете, сдержанности, в некоторой степени скупости, да, неподвижности, неразворотливости и тяжести вы меняете на четверку, то есть четверка на четверку, только с пентаклей она идет на жезловость, да, на позитив, на радость, на взаимодействие, то есть вы приходите к удовольствию от взаимодействия с другими людьми. То есть общение с другими людьми становится для вас праздником. Вы отдыхаете в этом общении. Общение вас не напрягает, вы отдыхаете. Вот в принципе вот эта вот компенсаторика, да, по семерке кубков, что у вас было, вы можете ее получить в четверке жезлов. Да, есть та же самая система, да, стабильно, да, в принципе ничего особо не меняется. Только если здесь вы одни, здесь есть, например, какое-то определенное количество людей, знакомых, близких, ваш очень близкий круг общения, от которого вы получаете удовольствие. Он стабильный, он не меняется, но он приносит вам удовольствие. Вы радуетесь, когда вы общаетесь, нежели то, что вы находитесь в каких-то ограничениях, да, я сама, мне никто не нужен. Вот эти энергии, они помогут вам получить то, что вы хотите. И таким образом вы сможете прийти к своей вот этой вот двойке кубков. Вот такая была у меня третья позиция. И сегодняшний расклад. Пишите свои комментарии. Мне нравится, когда в комментариях, я говорила неоднократно, еще раз повторюсь, мне нравится, когда в комментариях люди пишут свои мысли, свои, там, я не знаю, осознания. Вот собака подтверждает. Свои осознания, что вы поняли, на что обратили внимание, что вам понравилось, что вы узнали из раскладов. Когда-то, когда я только начинала делать расклады на Таро, я про это очень часто говорила, но сегодня вот, а потом перестала, потому что, неважно, что говорю я, люди все равно будут делать по-своему. Сейчас мне заново почему-то хочется про это напомнить об этом. Вот, мне кажется, мы доросли уже, да, мы с вами, я и вы, мои подписчики, доросли до такого уровня, когда мы можем слушать расклад и делать для себя какие-то выводы и писать, что вот из этого расклада я вот это поняла, вот эта мысль классная, либо эта мысль сложила вот мне весь пазл. Иногда люди пишут о том, что вот теперь пазл сложился. Каким образом он сложился? Что стало вот этим вот ключевым моментом, что у вас пазл сложился? Какое-то слово, какое-то выражение. Вы можете писать. Вот выражение вот это, оно засело мне, оно было очень полезным. Таким образом, вы и мне же помогаете. То есть обратная связь для чего нужна? Не только для того, чтобы благодарить. Безусловно, благодарность – это важно. Но и обратная связь нужна для того, чтобы и мне как-то подсветить, что именно поспособствовало вашим каким-то осознанием и пониманием. Вот как-то так. Все, теперь прощаюсь с вами, да, всем прекрасного летнего отдыха, да, выходных, если кто-то едет там в отпуск, хорошо отдохните, наполнитесь, перезарядите свои батарейки.
Вот, приходите, напоминаю, на блиц-консультации этих выходных. Мы будем рассматривать с вами вопрос, что вам нужно знать сейчас и каким будет остаток лета. Вся информация есть в разделе «Сообщество» на главной странице моего YouTube-канала. То есть, кто не знает, что значит главная страница, под роликом есть моя фотография и название канала. Нажимаете туда, вас перебрасывает на главную страничку. Там есть главы. По-моему, 3-я или 4-я глава слева. То есть сначала будет главный, потом там видео, потом, по-моему, шорты и так далее. Вот как вы увидите в этом ряду название сообщества, нажимаете туда, и вы увидите последний пост, в котором все будет написано, прописано, куда что нажать, как со мной связаться, о чем, как, сколько стоит. И вся необходимая информация. А я с вами прощаюсь всем. Пока-пока.